И всем привет, друзья! С вами снова Дэнчик, и это карьера с Барселона. Первая серия. Поехали. Э, ребята, с чего начать? Мы закончили предыдущую нашу карьеру с четвертой низкого дивизиона. Мы особо, ну, типа, ничего не получилось за 5 сезонов, но я взял Барселону. Не знаю, может, на 2-3 сезончика раскачать. У нас вот, вот такие вот ирочки. Барселона по в последнем сезоне проиграла в полуфинале чемпионов. Ну, по идее, Барселона выиграла игру, там она Кубок Короля взяла, так что... Ну, мы, я хочу, чтобы при... трошки перестроить. У них много игроков, вот моя баночка, там еще резерв. Перестроить трошки игроков Барселоны. начала у нас ставчик Рафиня. за, у него есть дополнительная позиция, я мальчик справа, я Левандовский, Данилой Мопеда и Де Йонг Рауху Байдекин Кристенсен На замене честный Гави Мартинес, Фернандо Торрес, Гарсия, Ансуфоти, Фер, Фермино И у меня там еще пару игроков есть Если я хочу те серии у нас Мы продаем игроков, играем туристским турецкий тур, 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 я хочу себе принять позицию это Це... С взять у когось? Просто Кристиансу и Кристиансу 29 лет, он качаться особо не буду. И Мартинусу тоже там. 33 года, камон. Типа, куда? Бай, хорош, кун, да хорош, да йонг, может, продамо. Будь реалистично под йонгу фусе нравится играть в Барселоне, может, хоть подпишем. Мы на связи с этой заменки, может, там сделаем. Я хочу ЦЗ, як мінімум, і, і напевно, нападаючого, як мінімум. Це як мінімум. у нас є 120 мільйонів. Сейчас я поуставляю игрочков на трансфер. Вам все покажу. Поехали. Ребята, я поставил таких игрочков на трансфер. Честний, Кристиансон, Мартінес, Ферміно і э, Пабо Торрес. Типа игрочки, вони молоді. можна расскачать и нас на, на малі, толком времени. Мы получаем в сумме 86 миллионов. У нас было 120, у нас 220 миллионов. Ребята, по накиду и очков, каких мы можем выкупать СЗ и нападение. Э, поехали смотреть. Э, Исак. У него хороший сезон в АП-очки Нюкаса чемпионов. Но я не знаю, чем чьи... Нюкаса даст его. Це раз 85 рейтинг. Э, Харри Кейнвин. Статы в нього. Боже. Дуже хорошие статы. Ну, скорость. нападение, нападающий на ну, хотя бы, щоб если Если бы скорость 80, я бы, я, наверное, его подписал бы, ну. Физуха, удары, пасы, дриббинг. Боже. Дуже хороші. Э, оп опенда. Скорость. Да, да, и физуха хороший, Такие. точно удара... Нормально. Нормально, хорошо. Э, БП. БП, заканчивается контракт. Если нам подписать БП, я в шоке буду, если мы его подпишем, если честно. БП, это, его, можно, его можно подписать, за 150 миллионов. И, у нас останется миллионов так, если у нас сейчас 120, у нас я могу 60 останется, около 60 миллионов. И Мартинес. У него просто точность удара в, э, в прыжке там. Ну, БП, ну, тут тоже точность удара, позер. Но я не знаю, чей реал, типа, это будет реалистично. Просто, назначить, це буде реалістично, щоб Кен Бапе переходить з серіалу. Я думаю, це буде не дуже реалістично. Я, напевно, буду Мартинеса підписувати. Плюс 90 мільйонів. І у нас ще 110 залишається. Я думаю, да, ми Мартінеса. Ми Мартинеса. Чаут з Івандовським, навірно, вони будуть мінятися. Да, подписуємо. Э, у у Мартинеса Мартинесса на счет стоит 110 миллионов. 110 миллионов. У нас есть трицизачников. Поехали. А Александро Бастони 26 лет. Рост 1,90 метра. 75 килограмм Возраст 26. Рабочая нога 5 на рабочей 3. Такое. Выносливость хорошая, особо приметный. Но оборона хорошая, физика хорошая, скорость неплохая для защитника. Пасы хорошие, или блин хорошие, неплохие для защитника. Сталантов длинный пас. Э -э нокаут первое празднование. Множество множество боевых. Ну, прыжок с, подбор, с э -э Эндрик Минитало. Мы думаем... Его можно купить дуже дешево, у него разрыв хрестов, и у него заканчивается контракт. У него, у, него сейчас, у него, травма на траме он будет стоить сейчас дуже-дуже дешево. Прям пипец, как дуже дешево не будет стоить. Его можно ему в 30 подписать, и Саиба. Саиба, типа, ну, скорость дуже хорошая в Саиба, я хочу реально подписать. Он молодейший Саиба. Я, реально... я, подписываюсь наверное, подписываю Саиба, он... Не я хочу реально Саиба, да. Он стоит 83 яма. Мм. И у нас стоит 30 миллионов. Это хорошо. Поехали дальше. И до нас пришел игрок Мартинес. За это он, типа, только по самому хуже. Я думаю, может подписать за замість... А ну, опять у нас что-то есть. Может подписать за месть Ивантовского подать обо... в обмен за сумочку Путикова из перспективного З нападаю на, на заміну? Я думаю, що Івановський буде на, на, на Девоєн. Я не знаю. Давайте зараз з Івановським согласую новий контракт, і якщо він не, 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 не согласується, то ми, е, типу, Подпишемо кого на, на, на другого Роберт Івановський не хоче бути в ротації. Бо вже в ротацію він хоче бути ключовим іроком. А чому ми підписуємо кого на другого бо Івановський буде нить. Він буде ухудшати настрой команди і все таке. У нас купили им доску за 3 цм, мм, а мне кейс-куб, честно говоря, напомню, накидов накидав трех нападающих, можно купить на замену. Если бы мы уже все, что долгое уже идея, что ни одного, ни одного еще игрока не купил. Ну, ой, ни, и ни, ни, ни одного матча еще не сыграл. Трех игроков, по быстрому и будем играть матч, ребята. Э, нападающий, Эндрик, скорость хорошая, дымин хороший, удар хороший, физуха нормально, пас такой себе, оборона фигня. Эндрик, ну вряд ли продать плюс 70 ямов нет. Сразу отм отметаем. Нюнес, заканчивайте контракт. 25 лет, 82 оба. Общий скорость 90. Физуха 86. Фейст, нюнес, есть чем... Мармуш, 88 скорость. Дрибинг 83. Удары хорошие. А шо в нюнес? Наверное, Нуниаса я куплю на замену. Замены хай выхода чисто реально. Я, я подписываю Нуниаса. Замен, короче, чисто, но хай выхода. И поехали играть. И до нас приходит Нюнис, и мы начинаем играть товарищеские матчи. И в нас одна четвертая против Тоттенхэма. Ну, нормально. Хорошо. Я минима дай удар. <свист> Уф! Ямин, ямай! Ничего себе! Ого, ямай! Радуга и в касание! Ой-ой-ой, я мальчик, я Чек, это я обожаю. Хорошо, хорошо. Я май! Я мальчик. Ой-ой-ой, Педри. Педри, если я мальчиком связочка. Вот это я понимаю, ребята. Вот это я понимаю. В Педри. Треной, шпора, и то, и то все. Данёйма, Даёнх на Данёйма. Даёнх! Рафиня забывает. Рафиня, капитан капитанище. Педри в центр. Педри на Рафиню в, ни... Рафиня в нижней. Пошли ты забываю Я Рафиня. Мартинес. Мартинес. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, что с спорами. Может у них типа весь состав сборных, но я не знаю. Найти. Вот там вратарь даже на выходов. Я в шоке. Францов Фатти выпуск. Хорош, ну нес. Ну, не знаем, Рафиня хитрик ставить. Рафиня ставить хитрик, пацаны. Пожалуйста, поставьте лайк. Каждый, кто обожает Рафиню. Я уверен, что буду лайков 10. Фух, ну да, хай, точка Гави побегает. Ну, 10. Хай Гарри трошки, ну, разбирается хоть трошки. Нельзя разминался, хорош. Он суфатим. Он суфатим. Врывайся, врывайся, врывайся. Я бачу там на Дании. Я бачу когось на Дании. Я бачу когось. Ой, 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 ой. -ой. Мартинес уже подздал в конце. Ой, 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 как Педро Поро убрал Мартинеса. Хорош. Да дай -да, играть мы выиграем 6-0. Тоттенхэм. Поехали дальше. Я в полуфинал хочу выпустить Гарви и Нунес. Наверное, по ней Нунес не буду выпускать. Думаю, Гарви, да. И все. Приходишь... Гави молодый. Типа хай побегай, Гави, а не он побудет на замене. Против Манчестер Юнайтед. Ну, МЮ, я не знаю, но МЮ в финале Игра Европы с Тоттерхэмом, как, как мы выиграли. Внешний! Он на тащи. Mm -hmm. Так, и... Щ так, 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 опа. Опа, Аруха. Аруха. Ой, он на она, она взял. На фланг. Марфиня. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, хорош. Ой-ой-ой, Рафиня. Рафиня, я купол жив, ой-ой-ой, Рафиня! И, и Гави! Гави! Гави, следующая игра, в старте. Гави, следующая игра, в старте. Шо Гави делает? Шо Гави делая? Вскриткой, приняв и в касание здания удара. Шо Гави делая? О, на-на! Ручку поднял, там 6 думов. 4-1. Я в шоке. А пацаны-то молодцы. Да, да, ерунда, там же атака. Мы выиграем матч с 13-4-1. Поехали дальше. И у нас в финал. Против Нью-Класса. Товарищский поединок. Мы боремся за 25 миллионов, ребята. На секундочку. Хорош, Педри. Педри. Педри в центр. Там Рафиня. Рафиня в ты... О, а ай, Лоренто, забываю девяточку. Ты там в касании. Там, там, переказа actual, там Фина... вот переказа и вот там Терштейн. Ну фин на даню. у на даню. Вот такой. Вот такая от Мартинеса залетаешь, шо не ожидала. Не ожидала Я, я тоже не ожидал такого, ребята, если честно. Причем так слабо. Там, там я май забрал мяч. И подсечку, я вообще там защитник, там, там, там прям в угол. Рафиня в касании! Рафиня, 89-я минута! Ось папочка, Рафиня забывая. Ой, красавчик ты, Мира, Финя. Я тебя обожаю. В касание в нижней. Ньюкасл выиграем. со Ньюкасл. 4-3 выиграем Ньюкасл. Если честно нам Ньюкасл на забье. Если забье, я буду в шоке. Хорошо. На вынос. На вынос играй. Мы выиграем Ньюкасл. Финал. Творческая поединка. Мы выиграем 25 миллионов. Ребята, на этом мы будем заканчивать. Мы выиграем творческий поединок 25 миллионов. В следующей серии мы играем в Лигу Чемпионов, э, Ла-Лигу и э, э, называется, Кубок Испании. Стык в и Ребята, дуже сильно качаются, мне это нравится. Так что, с вами был это была первая серия перестройки за Барселону. Всем пока-пока.